Ты письмо мое, милый, не комкай. До конца его, друг, прочти. Надоело мне быть незнакомкой, быть чужой на твоем пути. Не гляди так, не хмурься гневно. Я любимая, я твоя. Ни пастушка, ни королевна, и уже не монашенка я. В этом сером будничном платье, на стоптанных каблуках, но, как прежде, жгучие объятья, тот же страх в огромных глазах. Ты письмо мое, милый, не комкай. Не плачь о заветной лжи. Ты его в своей бедной котомке на самое дно положи.